Ну давай это уже, давай это. Что вы... И... О, давай, давай. Какие у нас еще классные есть буквы в алфавите. Давай камеру немножко ниже, чтобы я мог наблюдать твое прекрасное лицо. Вы? Здравствуйте. Красота неописуемая, привет. Че, как у вас делишки? Да как у нас делишки. Да, Пакуем у нас потихоньку. потихоньку наши делишки по пакетам. А тяжело, а война. Тяжело, война. А где вы? В Белгороде. В Белгороде. Белгород это? Это Белгород. А вы а где? Белгород, а вы где? А, Сибирь? Белгород не Сибирь. Белгород не Сибирь. Типу, нет, нет, я, я из Сибири. А, вы сибирячка? А, вы сибирячка? Угу. А у меня есть звание почетного сибиряка почетного города, Белгород. Сибиря. Города, города Белгород. Сибиряки приезжали Сибиряки и, так сказать, награждали меня, меня этим званием. А, а а Да. Но вот да. республика-то вас знаете? Ну, конечно, там же Шайга родился. Там же Шайга родился. А? Шайгу родился, говорю. Шайгу родился, родился, говорю. да. Кстати, за что его сняли? Кстати, за что его сняли? Чем провинился? Я Чем не провинился? Не знаю. Наверное, р... повышение уже дали да, да. вроде ему. Да такое ну, себе. Да, у, да, нас, у нас, знаете ли, такое повышение в армии называют отфутболить на чердак. Чердак? Я политику не знаю. Ну как не знаете? Ну как не знаете? И даже не хочу слышать. Ну вас из ТВ. Ну вас из ТВ. Сколько пацанов забрали? в армию служить и отправили на войну, а вы говорите, не знаете. Конечно, знаю. Наверняка же уже кого-то хоронили. Хоронили. Да. Ну вот. А не сколько не еще хоронить придется? Хоронить, Ради чего? Ради того, чтобы шайбу отфутболили на чердак? Мне кажется, неуместно и неразумно. Разумно. Да. Белгород, это где находится Белгород? На границе с Харьковской областью. Архангельск? Ну, пусть будет Архангельск. Ну, пусть будет Архангельск. Вообще далеко. Конечно, далеко. Конечно, далеко. У нас тут уже абрикосы а, отсюда, а, отсюда, а ты а, говоришь а, Архангельск. А, ты говоришь Архангельск. У нас уже черешня растет а, от плавника, а, а, ты говоришь, а, архангельск. а ты говоришь Архангельск. Белгород это на, западе а, России. это на западе России. На границе с Украиной. На границе с -а. Украиной. Архангельск. Архангельск. Ты не только политика не интересуешься, смотри. Географией тоже не интересуешься, да? Тоже не интересуемся, да? Дети есть? Дети есть. Нет. А хочешь? А хочешь? Не, не хочу. Правильно, это опасно в наше время иметь детей. Особенно, если мальчишки рождаются. Да. А у вас у нас. У меня полный госпиталь самоваров. знаешь, что где самовары? Нет, нет. Это жители ТВ, у которых нет ручек от мужа. поздоровайся с человеком. Здоров, бегемот. Здоров. Это я к коту. Не хочет. И тебе привет. И тебе Вы откуда? Город-герой Белгород. А ты? О, oh, я энергодар. Энергодар, это круто. А это где For только? A -a. Запорожская область. Понимаю. Просто написано Россия. I'm не, ну Россия понятно, и у вас Россия написана. Так Белгород Россия so или ты? Или ты хочешь can. сказать, что Белгород не Россия? Нет, ну Россия, энергодар тоже уже Россия. А Белгород давно Россия а, а давно Россия, а не уже. Нет, Энергодар уже Россия. Это я понял. А Белгород давно Россия. А Белгород давно Россия. Ну, Белгород всегда был Россия. Ну тут, ну, тут тоже вопрос такой себе. Ну, не знаю, на моей памяти, вот когда я ездил, еще была Россия, ну, еще был Советский Союз. Ой, не наш ты человек, не наш, я смотрю. Ты человек, не, наш, я смотрю. не веришь в победу. Чего это? Чего это? Не знаю. не знаю. Такие оговорочки по фрейду а Фрейду чего у тебя. Чего это? Да что-то не, нервничай. Я не, а что не нервничай, я не собираюсь тебя никуда сдавать. Что-то вы не о том заехали уже. Как там атомная заборожская? Как там атомная заборожская? Стоит заглушенная. Полностью в ноль. Как у вас там в Наргодаре с работой? Наргодаре с, с продуктами. Работа есть, было бы желание работать. А ты когда переехал в Наргодар? А ты когда переехал в Наргодар? Ой, да я здесь с 96-го года. Ну, я же слышу, что приехал ты откуда-то с Нижнего Новгорода, с Подмосковья. А откуда приехал? Здесь 60 километров от Наргадара я жил. А сейчас где? А сейчас где? Ну, в Наргадаре. А что такое? А 20, ну, в 96-м году я от, при, приехал сюда в Ну А, а жил а за 60 километров от Наргадара. 68 километров. От дома до дома. Понял. А Орехово от вас ага. далеко? А Орехово от вас далеко? Ой, далековато. Это километров, наверное... Ну, сейчас посмотрим. Вот до Васильевки 40, потом до Токмака еще и до Орехова. Ну, километров 75, наверное, 80. 80. Ну, то есть у вас там более-менее тихо, да? Ну, то есть у вас там более-менее тихо, да? Нет. Нет, у нас не тихо, совсем не тихо. У нас через Днепр 3,5 километра 4 не копали. А, ну да, ну да. А что ты будешь делать, И когда мы уйдем? Сейчас совсем не тихо. Ну, переговоры ж скоро. Ну, я не знаю насчет переговоров, но у нас... Нам не нужны переговоры. Ну, вот тебе не нам нужны. Нам надо, это... чтобы подальше отошли. России нам. нужны. Нам надо собраться с новыми силами и тогда уже продолжать действовать. Но мне интересно, что ты будешь делать, когда мы уйдем? С нами пойдешь? Если Россия уйдет? Ну а кто ж еще? Я уеду отсюда. Понимаю. Я уеду в Россию. А дом, семья, все эти вещи. А что дом, что семья? Ну куда ты поедешь? Семья я не знаю. К родственникам поеду в Россию. Тебя ждут? У меня, у меня в старом Осколе родственники, у меня в Алупке родственники, у меня в Мурманске, в Ленинграде родственники. Старый Оскол это Белгородская область, это рядом со мной. Да? Понял.

Так, Нет, сам так сам город Запорожье. Так сам город Запорожье. Столица, так сказать, Запорожской области. Административный центр Сейчас, центр. Сейчас у нас административный, административный, центр Мелитополь. Не, ну это понятно. Но область Запорожская все равно. Ну, считается Запорожская, да. А какое ты отношение имеешь к противному Московской области? Кому? Протвино Московской области. Московской области? Город против на Московской области. А, без понятия, даже не знаю. Просто показывал штукатура штука А, это может быть этот самый включен. VPN включен у меня. ВПН быть. города не показывает значит, что там либо карточку покупаешь. У меня просто вот... У, у тебя показывает Россия просто и все. Ну, Россия, город Белгород. Пока это еще Россия, надеюсь, что это будет Россия. А город не показывает никакой вообще, просто... Я ж не про себя, я про тебя. Нет, я ж не про себя, я про тебя. Я понимаю, а карточку... У нас же, когда вот это все произошло, у нас же карточки закупали неизвестно где. Ну, вот, наверное, там мы закупали. Ну, вот, наверное, там мы закупали. Ну, наверное, я не знаю. Меня Степан зовут, а тебя как? Меня Степан зовут, а тебя как? Серега. Серега. Ну что, Серега, кучу мадамы. И сдать тебе гнида вонючая. Да похуй на тебя. Да, да, вот и посмотрим. Понял? Mm -hmm. Вот и посмотрим. Юкон, мое витание. Серж, привет вам. Шакал, сука, оце гірше за всіх, отакі паскуди. Я сподівався, що воно із понаїхавших і ж там понавозило з Москові цілу купу паскуд. Але ні, схоже, що це зрадник. Свій паскудний у яка. Після цих гірше за все.